Всем привет! Вы на канале Даша Техник. И сегодня я хочу вам рассказать очень интересную историю, как вот этот танк чуть ли не оказался на вооружении Российской Федерации. А все благодаря отдельным личностям и гениальным стратегам. Поехали! И в это сложно поверить, но буквально 10 лет назад заголовок этого видео был бы вполне адекватен. А сейчас, спустя год с того момента, как в интернете появилось видео с уничтожением первого украинского «Леопарда» и недавней демонстрации этой машины на выставке трофеев в Москве, сложно поверить в возможность закупки западной техники для армии Российской Федерации. Хотя 10 лет назад это было вполне реально. Вспомните, как 10 лет назад активно продвигали закупку бронеавтомобилей «Рысь», которые были из начального века. А у меня на канале есть отдельное видео про эту машину и детективный рассказ о том, как ее принимали на вооружение. А на полигоне под Броницами испытывали вездеход «Мерседес» Зетрос. Это явно намекали на замену Уралом. И тогда апогеем поклонения западной технике стало испытание восьмиколесного бронеавтомобиля Б1 итальянского производства на танковом полигоне в Кубинке. В период с 2012 года по 2014 в Кубинке на полигоне Министерства обороны Российской Федерации испытывали два «Кентавра», которые в случае успешного завершения испытаний предполагалось принять на вооружение российской армии. Они прошли двухлетнюю интенсивную программу испытаний, и после чего их отправили назад в Италию. Руководство Министерства обороны Российской Федерации пришло к выводу, что «Кентавры» не совсем подходят для российской армии. И виновными в отрицательном отзыве о, скажем прямо, неплохой боевой машине, как всегда, оказались русский климат и бездорожье. И с понижением температуры у «Кентавра» падала мощность двигателя, и к тому же он мог просто не завестись, ведь машину держали не в теплых отапливаемых боксах, а на улице, и к чему итальянцы были не совсем привычны. А когда же выпал снег, «Кентавры» стали застревать в сугробах, и оттуда их то и дело вытаскивали российские БТР-80. В общем, как заявлял замминистра военного ведомства Юрий Борисов, машины мы вернули, закупать эту технику мы не будем. Ну а больше моих фото и видео вне моделизма вы можете найти на моей страничке на Бусти. Там вы также сможете поддержать мою деятельность и попасть в титры к видео. Ссылочка на Бусти есть в описании к видео, так что тоже рекомендую подписаться еще и на мой телеграм. Там оперативно выходит информация о моих новых видео на канале Dasha Models и Dasha Техник. Ссылочка на телеграм есть тоже в описании. Именно в то время военными научными умами обсуждался вопрос и замены танка Т-90 немецким «Леопардом». А у себя в архиве я нашла выпуск авторитетного журнала «Обозрение армии и флота» за 2011 год, где на полном серьезе обдумывалась возможность оснащения российской армии западными танками. В то время, после ряда заявлений российских высокопоставленных военных о серьезном отставании по всем техническим характеристикам основных танков российского производства от западных образцов, разгорелись нешуточные споры среди специалистов и неспециалистов, среди представителей СМИ и всех тех, кто неравнодушен к судьбе российской армии. И в одном из заявлений российский генерал предложил закупать танки в Германии, немецкие «Леопарды». И давайте в этом видео попробуем разобраться, насколько отечественный Т-90 уступает немецким «Леопардам» и уступает ли вообще. Несмотря на все заявления скептиков, что танки свое изжили и не играют никакой роли на современном поле боя, особенно в городских условиях и тем более в беспощадной войне с терроризмом, события конца нулевых и начала десятых годов полностью опровергают эти заявления. Ни в Ираке, ни в Афганистане, ни на Северном Кавказе и ни в Ливане, ни даже в Ливии ни одна операция не проводилась, либо не имела успеха без участия в них танков. А что касается участия в таких операциях танков производства Германии, то они использовались только в составе миротворческих сил в Косово или в составе канадского контингента коалиционных сил в Афганистане. И, кстати, канадские военные высоко оценили роль танков «Леопард» в антитеррористической операции в Афганистане, отмечая, что один или два танка решают в считанные минуты задачи, которые не под силу десятку БМП или тяжелым БТРом с их 30-35 мм автоматическими пушками. Так что вопрос о необходимости танков в составе современной армии решился сам собой. Танки нужны, и события СВО это лишний раз подтверждают. В 2000-е годы серийно выпускались следующие основные танки. «Леопард-2А6» в Германии, Т-90А в России, Т-84А «Плот» в Украине. И да, когда-то Украина была полноценной самостоятельной танковой державой. «Леклерк» Си-21 во Франции. А выпускаемые в других странах танки либо являлись копиями, либо же уже на протяжении многих лет не претерпевали каких-либо существенных изменений. Так, например, британские «Челленджеры-2» или американские «Абрамсы» М1А2. А поскольку ряд российских генералов обратил свои взоры на Германию, то в списке кандидатов на место в строю российских танковых бригад нового облика стоит оставить «Леопард»
и, конечно же, в версии 2.6 и российский Т-90А. А далее давайте просто сравним две эти машины и посмотрим с точки зрения здравого смысла и экономической целесообразности, какой же танк более предпочтителен. Танк Леопард 2А6 является дальнейшим развитием семейства основных танков Леопард-2, и он создавался на основе Леопарда 2А5 в конце 90-х и начале 2000-х годов. А толчком к созданию данной модификации Леопарда послужили испытания на полигоне окольными путями добытого танка Т-72С с динамической защитой «Контакт-5». По танку с дальности 1000 метров было произведено 10 выстрелов в лобовую проекцию из 120 мм гладкоствольной пушки танка Леопард 2А5, и ни одного пробития в Т-72 не было. И разразился серьезный скандал. К тому же немецким инженерам уже было известно, что в России имеется на вооружении танк Т-90, имеющий лучше, чем у танка Т-72С, защищенность. Специалисты компании Rheinmetall в срочном порядке приступили к разработке новой, более мощной пушки. Пушку танка Леопарда 2А5 удлинили на 130 мм. Был разработан новый бронебойный подкалиберный снаряд ДМ-53 и фугасный снаряд. До этого экипажи танков «Леопард» боролись с живой силой противника, а также вели огонь по небронированным и легкобронированным целям кумулятивными осколочными снарядами. Помимо этого, на новой модификации танка, получившей наименование «Леопард 2А6», была усилена баллистическая защита лобовой проекции, а днище против мин. Появилась вспомогательная силовая установка и был внедрен ряд других незначительных доработок. И если брать по временным рамкам создания машин, то наиболее близким из российских танков к «Леопарду 2А6» является основной танк Т-90А. Время принятия его на вооружение российской армии примерно совпадает с временем принятия на вооружение Бундесвера Леопарда 2А6. И чтобы сравнить две боевые машины, стоит воспользоваться старой как мир методикой, сравнить показатели основных боевых свойств танков. Это защищенность, огневая мощь, подвижность и командная управляемость. Рассматривая показатели защищенности, надо учитывать, что характеристику этому свойству танка дают не только толщина брони лобовой или других проекций танка, но и во многом других факторов. Броневая защита обоих сравниваемых танков обеспечивает им примерно одинаковую стойкость от кумулятивных и бронебойно-подкалиберных снарядов. При этом стоит учитывать, что максимальная стойкость пассивной защиты Леопарда 2А6 обеспечена при курсовом угле плюс 25 градусов от оси движения машины, а на танке Т-90А при угле плюс 35 градусов. Бортовые и кормовая проекция Т-90А имеет лучшую защищенность и полностью обеспечивает защиту от бронебойных снарядов мелкокалиберных автоматических пушек БМП, чего нельзя сказать о Леопарде. То же самое и верхней проекции танка. Российский Т-90А, кроме того, что имеет почти в 2 раза большую по толщине броневую защиту крыши башни, так большая часть крыши башни российского танка прикрыта элементами динамической защиты, которые обеспечивают эффективную защиту от самоприцеливающихся боевых элементов с боевой частью типа ударное ядро, а также от ПТРК, боевая часть которых срабатывает в верхнюю полусферу. Кроме того, площадь верхней проекции Леопарда 2А6 превышает этот показатель у танка Т-90А на почти 40%. И таким образом вероятность поражения танка сверху, будь то самоприцеливающийся боеприпас или же очередь автоматической пушки, вертолета или штурмовика, у Леопарда значительно превосходит Т-90, а лобовая проекция Леопарда намного превышает эту проекцию у танка Т-90, что затрудняет маскировку немецкого танка и облегчает его обнаружение как в обычном оптическом диапазоне, так и в радиолокационном и инфракрасном спектрах. Российские танки Т-90 имеют комплекс оптико-электронного давления типа штора. На немецких машинах подобные комплексы отсутствуют, либо имеются в усеченном варианте системы постановки аэрозольных завес. И при этом надо отметить, что время образования защитного аэрозольного облака, полностью скрывающего танк от дымовых гранат немецкого производства, в 4-5 раз превышает этот показатель при отстреле российских средств постановки аэрозольных завес. Часто российские танки критикуют в отношении пожаров взрывобезопасности. Существует высокая вероятность детонации боекомплекта при возникновении пожара внутри танка из-за использования снарядов с частично сгорающей гильзой. Однако в этом отношении западные танки ничуть не лучше российских. Во всех иностранных танках, где установлена 120 мм гладкоствольная пушка, также используют боеприпасы с частично сгорающей гильзой.
Причем размеры сгорающей части выстрела иностранных танков намного больше, чем у российских боеприпасов. По количеству находящихся внутри танка таких боеприпасов особой разницы нет. Достаточно загореться одному такому боеприпасу, а их в немецком танке не менее 18, чтобы полностью уничтожить танк и его экипаж. И в случае возникновения пожарной ситуации экипажу танка Leopard 2А6 очень сложно покинуть быстро машину, поскольку 3 его членам экипажа придется выбираться через один и тот же люк по очереди. Более мощный двигатель требует большего отвода тепла для охлаждения. Это, в свою очередь, увеличивает тепловую сигнатуру танка, повышая его заметность в инфракрасном диапазоне. Как уже отмечалось, мощность немецкого танка в 1,5 раза выше, чем у танка Т-90. Следовательно, и отдача тепла тоже будет во столько же раз выше на немецком машине, а также и шумность работы двигателя, что облегчает обнаружение машины в акустическом диапазоне. И не стоит забывать, что для защиты на немецких танках не используется динамическая защита, а только броневая сталь и композиты. Такой подход снижает защищенность танка от поражения кумулятивными боеприпасами, особенно такими как ПТУР с тандемными боевыми частями. Основной танк Leopard 2А6 обладает высокой огневой мощью, благодаря наличию в комплексе вооружения очень мощной 120 мм пушкой с современной системой управления огнем. Танковая пушка Leopard 2А6 обеспечивает высокую эффективность огня на дальности до 2,5 км по бронеобъектам и живой силе. И тем не менее комплекс вооружения танка не лишен серьезных недостатков, а именно отсутствие автоматического заряжания и размещения выстрела в первой очереди в закрывающейся нише башни и развернутых в противоположную от направления заряжания сторону. И это резко снижает боевую скорострельность и время решения огневых задач. Leopard 2А6 имеет незначительное преимущество перед Т-90А в разведывательных возможностях, благодаря наличию командира панорамного прицела. А разведывательные возможности в ночных условиях у танков равны. Однако использование на Leopard 2А6 более длинной пушки привело к увеличению времени наведения на цель по сравнению с танком Leopard 2А5 и Т-90А. А важным преимуществом в огневой мощи у Т-90А перед немецкими конкурентами является наличие в составе комплекса вооружения комплекса управляемого оружия «Рефлекс», обеспечивающим дальность эффективной стрельбы по танкам противника до 5 км, что в 2 раза больше, чем у танка Leopard 2А6. И при этом надо учитывать, что при стрельбе управляемыми ракетами через ствол танковой пушки не образуются вспышки выстрела и пыли дымового облака, как это обычно происходит при стрельбе обычными выстрелами. А введение в боекомплект танка Т-90А управляемых ракет с боевыми частями в различном снаряжении значительно повышает огневые возможности танка и круг решаемых им огневых задач. Недостатком системы управления огнем всех без исключения танков западного производства является необходимость переключения режима стрельбы пушка-пулемет, поскольку на пульте наводчика кнопка стрельбы только одна. Переключение режима пушка-пулемет производится специальной кнопкой, расположенной на блоке управления, которая расположена на боковой стенке башни. И в целом управление огнем танка Leopard 2А6 с места наводчика достаточно сложное, и оно требует длительного обучения и постоянных ежедневных тренировок после такового для поддержания навыков. А при стрельбе из Т-90 были случаи, когда совершенно постороннему человеку-ребенку в течение 5 минут объясняли последовательность действий при стрельбе, и он самостоятельно после этого производил выстрел штатным снарядом и управляемой ракетой, и поражал цель с первого выстрела на дальности более 2,5 км. А на Леопарде наводчика требуется обучать от полугода до года. И, например, в условиях сокращения срока службы в российской армии до года подготовить наводчика на Леопарда было бы нереально. Сравниваемые российские и немецкие танки имеют примерно одинаковые показатели подвижности, максимальные и средние по пересеченной местности скорости движения. Немецкий танк, благодаря большой удельной мощности, имеет несколько лучшую динамику и на четверть меньше запас хода по топливу, а также у Леопарда на 20% меньше глубина преодолеваемого брода. Масса Леопарда 2А6 превышает 60 тонн, что значительно снижает оперативную мобильность танка и его возможности по переброске воздушным транспортом. Если, например, Т-90А есть возможность перевозить транспортными самолетами типа Ил-76, то Леопарды придется вести только антеями или русланами, коих в России осталось не очень много. И к этому стоит добавить, что такая большая масса снижает подвижность машины из-за отсутствия в России достаточного количества мостов грузоподъемностью от 60 тонн и более, а также проходимость с грунтами со слабой несущей способностью. И немаловажным в изучении вопроса возможности принятия на вооружение немецкого танка является и ценовая составляющая. И прежде всего стоит отметить стоимость самого танка,
Как отметил главком сухопутных войск России, по цене одного Т-90А, а это примерно 118 миллионов рублей в ценах тех лет, можно было приобрести 3 «Леопарда». И, видимо, возможно, он имел в виду, что это «Леопарды 1А3», бывшие в употреблении. А впрочем, как отмечают немецкие коллеги-танкисты, этих машин в Германии уже практически не осталось. Либо они порезаны в металлолом, либо они проданы в развивающие страны. А стоимость «Леопарда 2А6», судя по контракту, который заключила Германия в 2003 году с Грецией, она страна НАТО, составила 10 миллионов евро. И это в переводе на рубли по тогдашнему курсу более 400 миллионов рублей. И на эти деньги можно было бы купить 4 танка Т-90А. Также следует учесть и другие моменты эксплуатационные. «Леопарды» долго не протянут на наших армейских сортах топлива и масла, а закупка высококачественных сортов масла и топлива влетит бюджету армии в копеечку. И к этому надо добавить и средства на обучение, обслуживание и ремонт, а также на новые боеприпасы для повседневной деятельности и для неприкосновенного запаса, который придется приобретать для обеспечения жизнедеятельности «Леопардов» в России. Впрочем, деньги – это не самое главное. Если таковые имеются и закупка немецких танков решит проблему сохранения жизни наших солдат, то такая задумка была бы самой лучшей на свете. Но, как ведь показали исследования, которые сделаны выше, «Леопарды» эту проблему не решат. А вот промышленность свою угробим, криминал в стране наплодим, потому что заводы закроются, и люди останутся без работы. А свои-то танки совсем-то и не хуже заморских. Если в чем-то и уступали наши Т-90 современным зарубежным машинам, тогда почему прекратили все работы по объекту 195, который практически был завершен и прошел все испытания? На этот вопрос руководители Министерства обороны России почему-то ответов не дают. А как однажды заметил главный конструктор танков Украины Михаил Борисюк, в мире на настоящий момент имеются только 2 школы танкостроения – немецкая и советская, и сюда относятся и российская с украинской. И только эти школы создавали и могут создавать танки для войны, а не только для рекламных буклетов. Трудно не согласиться с главным конструктором. По мнению самих немецких танкистов, «Леопард 2А6» – это самая неудачная версия всего семейства танков «Леопард-2». И вот почему. На танке значительно усилено бронирование лобовой части корпуса и башни, и в результате чего носовая часть машины стала сильно перегружена. Это снизило подвижность танка по пересеченной местности и надежность передних узлов подвески. Стабилизатор вооружения создавался еще под пушку Л-44. Новая, более длинная пушка резко снизила его точностные характеристики, а также скорость наведения оружия на цель. Это далеко не все замечания немецких танкистов, но более значимые. В целом «Леопард 2А6», ставший потомков «Тигров» и «Леопардов», представляет собой грозную боевую машину и составляет серьезную конкуренцию на мировом рынке вооружения. Многим, в том числе и нашим Т-90, потомкам Т-34. Наши генералы называли российский Т-90А 17-й модификацией Т-72, но справедливости ради надо сказать, что это не совсем так. Т-90 – это всего 6-я модификация Т-72, и тут не стоит учитывать в количестве модификаций экспортные образцы и те модификации Т-72, которые появились уже после принятия на вооружение Т-90. Вот о том, что хваленый некоторыми генералами «Леопард 2А6» стал 12-й модификацией «Леопарда», почему-то все забыли. И да, относиться к «Леопардам» необходимо как к достойным противникам, это же серьезный танк. И надо перенимать все передовое, что есть в этих машинах, и внедрять в отечественное танкостроение и развивать все это дальше. А вот рассматривать «Леопарды» в качестве замены своих танков – это уже чересчур. А я надеюсь, что вам понравилось это видео, и если это так, то не забывайте подписываться на канал. Увидимся в новом видео, до новых встреч, пока-пока!